Добро пожаловать на наш канал. Сегодня мы поговорим о собачьем языке тела и том, как собаки общаются без слов. Это удивительная тема, которая позволит нам лучше понять наших четвероногих друзей. Вы узнаете, как собаки передают эмоции и намерения через свои движения, мимику и позы. Мы расскажем вам о самых распространенных жестах и их значениях. Приготовьтесь к захватывающему путешествию в мир собачьего общения. Не забудьте подписаться на наш канал, поставить лайк этому видео и оставить комментарии. Поехали! Вот вы идете по улице и видите собаку, которая машет хвостом и весело подпрыгивает к вам. Вы понимаете, что она рада вас видеть, но как? Каким образом собаки общаются без слов? Ответ на этот вопрос кроется в их языке тела. Собачий язык тела является основным способом коммуникации для этих невероятных животных. Они используют различные движения, позы и выражения лица, чтобы передавать свои мысли и эмоции. Наблюдение за собачьими жестами может помочь вам лучше понимать их и налаживать более глубокую связь с вашим питомцем. Одним из самых явных выражений собаки является махание хвостом. Но что оно означает? Некоторые люди ошибочно считают, что махание хвостом всегда указывает на радость. На самом деле, это может быть источником путаницы. Махание хвостом может также указывать на беспокойство, предостерегать или даже служить сигналом угрозы. Важно обратить внимание на другие признаки, такие как положение ушей и тела, чтобы правильно интерпретировать ситуацию. Позиция ушей также имеет большое значение при чтении собачьего языка тела. Если уши собаки подняты или направлены вперед, это может говорить о ее внимании и заинтересованности. Если же уши прижаты к голове, это может свидетельствовать о страхе или нервозности. Также стоит обратить внимание на расширение зрачков и положение головы собаки. Все эти маленькие детали могут дать нам понять, что происходит внутри ее головы. Кроме того, мимика собаки может быть ключом к пониманию ее эмоционального состояния. Если собака улыбается, то это часто говорит о ее радости и удовольствии. Собаки также могут сжимать губы или показывать зубы в злобном выражении, что свидетельствует о возможной агрессии или защите своей территории. Важно учитывать все эти факторы, чтобы неправильно интерпретировать собачий язык. Однако, как и в любом языке, собачий язык тела имеет свои нюансы и индивидуальные различия. Каждая собака может иметь свои уникальные выражения и жесты, которые она использует для общения. Поэтому важно установить гармоничную связь с вашим питомцем и научиться читать его сигналы. Теперь, когда вы знаете о собачьем языке тела, вы можете лучше понять и уважать своего питомца. Наблюдайте за его движениями, позами и мимикой, и внимательно слушайте его без слов. Взаимопонимание и связь между вами и вашей собакой станут еще более сильными и глубокими.